У нас Раша пробег. Кого-то мы ножницы брали. А, да? Да. Этот пробег посвящен э, единству Украины, единству между Заходом и Востоком, единой нашей Украины. В чем важность такого мероприятия, вот именно в государственный праздник, такой как сегодня? Что, что значит для, для славянцев в нынешнее время? Э, я думаю, это должно объединить э, полно, всю Украину. Мы едины. У нас нет раздельности, нет востока, нет Запада. Едина, она одна. Мы просто патриоты своей страны, и мы должны пойти на это, на это собрание. А что ты будешь делать сегодня? Мы будем ехать на велосипедах, на машинах. Поддержать Украину мы должны, чтобы наши солдаты победили. Мы в автопробеге будем участвовать, чтобы показать, что есть у нас тут силы, которые кое-что еще могут. Вот, это прежде всего. И вот свою внучку потихоньку к этому делу привлекаю. А основное значение, я вам скажу, чтобы люди видели, что в этом городе есть люди, которые могут двигать его. Мы хотим показать, что есть тут сила. Нечего говорить, что в Славянске одни предатели. Есть тут нормальные, хорошие люди, которые хотят добра. И вот это вот это одно из началов. его На вокзал. Ну, в принципе, можно. Ну, можно, в принципе, поехать. Ну, давай. Хорошо. Знаешь, что, ну, давай действительно повернем на черепку и там по кругу развернемся. Мы решили устроить автопробег э, э, в День Прапора, э, Скажем так, суть этого автопробега была в первую очередь, наверное, не показать э, ну, вот, э, больше флагов, да, это самое в а просто вот неприятный момент, когда читаешь в таких сетях, как Одноклассники, ВКонтакте, сидят черные вот языки и э, там гадости пишут, там что это бендеровцы приехали или львовяне проплаченные. Мы хотели вот показать, что это вот именно славянцы, молодежь славянская, бизнесмены, Разные видели сами машины проезжали, то есть и очень дорогие и обычно ну, Жигули да просто хотели показать этим, что здесь не только живут, ну вот э, любители вот, вот там новороссии и так далее, что здесь э, такие же граждане своей страны и патриоты в первую очередь. Вот, поэтому э, я думаю получается красиво. Э, я, например, не ожидал такой колонны, ну красиво все вот получается, что то говорить. Вот. Я же говорю, здесь именно по автопробегу, чтобы вот я хотел бы на этом акцентировать, что именно были славянцы. То есть нас просили и из Харькова хотели объединиться с вами. Мы сказали, что мы именно сделаем славянский автопробег. Вот. Так что вот как-то так. Честно, ну, я 20 не... 20, может быть, будет точно, да. да. Нет, там больше. Ну, Велосипед... 20... Велосипед... Больше 40 даже, да, да, да в... больше 40. Велосипедистов там человек, наверное, 20, за 20 было, это точно. Автомобилистов больше 30 машин, ну, потому что мы стоим, движение идет, ну, мы не считали просто. Ну, честно. вот вы не зараза проезжаете, это? Какую реакцию видели на ваше появление на улице? Ну, я так бачу, что большинство вообще не чекала что такие вообще так. может быть в Славянске, э, но... Ну, В більшості прихильні, звичайно, і ну це вперше вперше таке на День Незалежності. Тобто, ми ну, йдемо в такому шляху розвитку. Ви бачите, такого ще не було. Це вперше такі. Ну, хотілося б сказати там дякую Путіну за те, що він пробудив свідомість. Скансолідував, скансолідував. Я думаю, що він чекав іншого результату. Я думаю, що він шкодує за те, що він це почав. Ну, а ми будемо. Далее развиваться все И, я думаю, наступного следующий раз еще будет лучше. Что? захит разом! Ура! Скид захит разом! Наша родина Україна! Україна!